Даже якщо мені було страшно, я об этом мовчав. Просто стиснув зуби там вперше, вперед, вперед. І от це привело к тому, що слава Богу, пройшов это все. опыт, получил какие-то новые навыки. Володимир Зубань, командир зводу роти охорони 135-го окремого батальйону управління ВДВ Збройних сил України. Понятно, що були люди, які отказывались, это були єдиниці. Вот, и на них больше так смотрели с непониманием даже каким-то. Вот. Ну, а потом уже, когда мы ощутились в самом центре боевых действий, уже было поздно сдавать назад. Ну и потом уже, когда там по нам начали там э, сепарские вылазки, вот, тогда нам пост начали подходить, обстреливать, когда начали расстреливать с минометов, вот, э, с БМД прицельным огнем, когда били, тогда уже то есть, стало понятно, что вот оно началось. И мы тогда думали, что это тяжело. Но потом уже начала боевая обстановка нарастать. Уже сепаратисты начали использовать грады и артиллерию со всеми утекающими последствиями. И мы поняли, что вот это начало — это еще так. Это цветочки, а ягодки только впереди. Потом был Артемовск. Мы роты туда зашли освободили э, райдаш администрацию как это называется разблокировали местную часть вот после этого был рейд то что там Саурмогила, могила там село степановка там под самой границей разблокирование э, бригад вот этих в конце в кольце которые были мы вот. ну после этого возвращения потом у нас следующий поезд был э, синоватая вот мы успешно захватили там передали там следующим подразделениям, но там получилась непонятная ситуация город был обратно сдан и усилен там резервами из Донецка. вот поэтому второй там штурм уже требовал ну, очень больших затрат силы средств ну, увеличил риск для всего личного состава вот и потом 32 блокпост когда разблокировали ну и дальше я уже отправили на полигон, готовя четвертую, пятую волну мобилизации. А мои товарищи в это время проходили аэропорт, когда началась опять активная боевая фаза, когда она была нарушена перемирие и, и до бальса. Личный состав должен работать как единый механизм, как часы. У каждого должно быть свое место, каждый должен знать свои сектора и, соответственно, работать. Если у кого-то начинается паника, это может э, привлечь привлечь каким-то негативным последствиям, то есть как растерянность среди личного состава, также и травмы, и самострелы и так дальше. это ваша работа, обывать? Да, да чтобы, чтобы все хорошо, вот, слаженно работали. Насколько это и сколько у вас людей было в подчинении? Я тогда был на посаде заступник командира взвода, главный сержант взводу в аэромобильном взводе 1 батальона 95-й бригады. У меня в подчинении было 24 человека. То есть мы с командиром взвода делили обязанности напополам. Вот. То есть три боевые машины вот, и непосредственно три ну, отделения. И надо было всеми тремя уметь управлять. У военных оно все достаточно просто, заранее отрабатывается сценарий, вот, и идет просто наработка одних и тех же элементов вот, до автоматизма. Вот, и все вот эти вот такие моменты, вот они задолго до этого еще когда-то отрабатывались на всех этих учениях полевых. То есть не зря 95-я бригада в полях сидела там почти год. Теперешний командующий, бывший комбриг, теперь уже генерал-майор, Михаил Витальевич Заброский очень жестко готовил бригаду. То есть, ну, он сам по себе именно человек такой дисциплинированный, жесткий со своим видением. У нас э, не было э, такого, как сказать, э, просто там расслабухи, там военные, ну и военные, там бумажную работу вот эту выполнять. Очень, ну, очень жестко все выполняли все требования, нормы. Он постоянно очень пытался там повести бригаду на какой-то следующий уровень у нас даже физо ну, физкультура утренняя была необычно там допустим как в других частях а мы все бегали в бронежилетах в основном как и любой солдат ты живешь одним днем и каждый день если у тебя он уже закончился ты спокойно ложишься спать он для тебя уже хороший вот было приятно видеть своих товарищей, которые там выживали, вот, что они все вернулись, что они все хорошо, все получилось. Вот. Было просто приятно вернуться там уже в освобожденный Славянск, просто выдохнуть это все, сбросить с себя уже от этот эмоциональный стресс, выспаться как-то там нормально помыться, привести себя в порядок, там побредить. ну такие вот моменты. Для гражданского они такие моменты не кажутся. Ну, мелочь, ну, такая бытовая ситуация, а для нас это тогда даже такие мелочи, они уже были радостными. Самое такое тяжелое, это, скорее всего, был вот этот вот рейд, когда 95-я бригада зашла в тыл э, сепарским группировкам и провела самый длинный в истории вообще всех боевых подразделений рейд по тылам противника до 450 километров где-то. 95-та аеромобільна бригада пішла другою основною потужною хвилею. Десантники попрямували до Петрівського, щоб об'єднатися з бійцями 30-ї механізованої бригади і разом піти на штурм висоти Савур-Могила. Далі рейдовий загін рушив до Степанівки, щоб вибити звідти ворога і відкрити шлях до відходу трьох тисяч наших воїнів, які були заблоковані біля державного кордону. І забезпечити переправу цих підрозділів через річку Міус. Після переправи курс було взято на північ. Через Міусинськ, Красний Луч, Червонополяну, до Лутугіного. І вже там рейдовий загін 95-ї бригади отримав наказ на повернення до пункту дислокації Слов'янськ. Ми працювали в составі. Родная тактическая группа, которая, соответственно, батальона тактической группы. Мы выполняли действия по поиску подразделения противника, его, их блокированию и уничтожению. Соответственно, там занимали определенные населенные пункты, зачищали их и проходили дальше. В чем сила? Звідки взялась силы для того, чтобы противостоять такой, такой серьезной агрессии? Наверное, в том, что мы воюем на своей земле. Мы здесь правы в этой ситуации, а они нет, они являются захватчиками, оккупантами. Они знают, что на самом деле то, что их там движет, не является там каким то истинными причинами. На самом деле их там ими управляют марионетки. Они работают фактически там за деньги как наемники. То есть их используют какие-то политических этих игрища. Вот. Для нас же это все серьезно. То есть это наша земля, и мы на ней будем за нее воевать до самого конца.